go czekałam, Tadeusz do mnie jaśnił, a ja go czekałam. Witałam go w ciemną noc, ranka wyganiałam. Witałam go w ciemną noc, ranka wyganiałam. Dziecko lodowate stoi, bo pod lasem łypie wokół okiem krwawo ze zobaty. Nie zobaczy kochany krypienie, jak koń roczy. Tego to pieszcza tam idzie się uraczy. О, теперь снимаю. Я уже тебе не едем. Разы. В общем, беда. Да, там молнии сверкают. Чугую людей затопило. А девушки да нет, по всякая травы. Так, это, короче, после дождя. Минеропаны после дождя. Не-не-не, это счастливые люди. Счастливая стерлядь. Стерлядь? Стерлядь, смотрите, что сделала стерлядь с небом. Вот она очистила его. Святая стерлядь творит чудеса. Как только мы произнесли ее имя 53 раза, небо очистилось, рассветло. Небо очистилось, засветило солнце. А дождь ушел вот туда. И святая благодать разразилась над всеми. Да, да, да. 50 километров. Это стерлядь спасительница. Нет, я не хочу твои сушки мятой, грязной. Мокрые, я хочу. Они такие мягкие, классные. Она настоянная на халяве. Сушка в халяве. Или холодно, простите. Там где-то велики мокрые. Вот он, я, кстати, такой. Вот сейчас нам ехать по этому. А мы, кстати, далеко. Вот там мокнешь где-то. Просто по кайфу! Ура! Ура! Она такая ржачная, как... Ура! По кайфу! Мокрый Димон! Это ему очень по кайфу! Коля! Кайф! Мокрая пуля, Коля! Вот она! Конкурс мокрых марок! Выиграли! Победитель конкурса! Мистер Мохныч! Николай! А у меня...
мистер перекрученные трусы. От холода, от дрожи. От дрожи они перекрутились, да. Я дрожу на дрожи. Вот они, зато велики чистенькие. Вообще чистейшие. Вообще тормоза чистые. Вообще чистота. Чистота, друг молодежи. Тимур немножко грустный. Доехали до Генеевки. Под дождем. За это я люблю его. Причем это он уже практически кончился. 7 часов уже. 7 часов? Да, уже 7 часов. Нормально. 7 часов. 7 часов. Стерлядь. 7 часов. Стерлядь. 7 часов.